Центр естетичного виховання Шосткінської міської ради Сумської області згідно наказу Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України від 29 грудня 2012 року, включений у перелік найбільших позашкільних навчальних закладів системи міністерства освіти і науки молоді та спорту України, який налічує всього 227 Позашкільних закладів ця інформація розміщена на офіційному сайті Шостінського центру естетичного виховання. Як ця подія впливатиме на подальший розвиток цеву? Прокоментував його директор Володимир Кисельов. Далі прямо із двохсот двадцяти сім учреждені са всієї України. Попала в этом году аж тринадцять Сумської області, них і наша. учреждение, наш центр эстетического воспитания. Значит, это разработано специальное положение Министерства Мосвиты, где учреждение должно отвечать соответственным критериям. Среди них это количество детей, занимающихся в закладе. То есть берется очень много критерий, рассматривает специальная комиссия. И вот сегодня Будем говорить честно, Сумская область по, по зашкельной свете занимает первое место на Украине по охоплению детей. И как бы Сумская область самая многочисленная в этом списке, то есть в Сумской области 13 закладов. Штатное расписание рассматривается самостоятельно, не спускается сверху, то есть теперь есть возможность устанавливать те единицы, которые нужны непосредственно нам есть возможность датирования некоторых поездок. Теперь мы попали в реестр, где мы автоматически будем получать приглашение для участия. И как бы какие-то дотационные моменты уже будут заложены на уровне области и республики.